В начале весны 2015 года в Киевской области ушел из дома и до сих пор не вернулся Кучеренко Александр Васильевич. С просьбой отыскать его к нам обратился отец пропавшего. Здравствуйте, меня зовут Василий Фомич. У меня пропал сын. Он вышел из дома 5-6 марта в 17 часов, вышел на прогулку и больше назад он не вернулся. Кучеренко Александр Васильевич, 1985 года рождения. Жил вместе с отцом в частном доме в поселке Ковалевка. Это Васильковский район Киевской области. После окончания школы Александр получил водительские права и хотел стать трактористом. Но, увы, не сложилось. У парня начались проблемы со здоровьем. С 18 лет его стали мучать психические расстройства. В момент обострения болезни Александру требовался тщательный уход. В день исчезновения отец, как всегда, одел своего сына и вывел на прогулку. Александр никогда не выходил за территорию участка, но 6 марта покинул дом и ушел в неизвестном направлении. Хочу акцентировать ваше внимание на том, что информацию о пропавшем Александре Кучеренко вы найдете на сайте Магнолия ТВ в разделе «Служба розыска». Возможно, именно вы поможете отыскать пропавшего парня. Уважаемые зрители, я прошу вас, если вы видели моего сына или знаете его местонахождение, я прошу вас, позвоните мне по номеру телефона 096-602-456-9. Другой сынок Саша, я и как отец, я прошу тебя, Щоби ти возвертівся домой, ми всі сім'ї у тібеждемо. Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку магнолії ТВ 0800 50 14 14.